Я совсем познакомилась с этим проектом, и а, вообще спорт для всех центры, центрами спорт для всех. И мне очень понравилась идея вообще вот такого массового развития спорта, то, что нам а, необходимо, и то, что а, нужно детям, да нашему будущему поколению. Конечно, у нас есть проблемы с инфраструктурой, поэтому вот эта возможность провести. А, такие игры, где приедет большое количество участников и э, на тех, э, в тех э, как условиях, которые мы можем им дать, да, то есть у нас есть футбольная инфраструктура очень развита, но другие объекты нет но э, вот эти как мини олимпийские игры, э, которые, в которых мы хотим поучаствовать, я думаю, что это возможность еще раз э, э, еще раз показать э, всем нам чё, что мы можем да, поучаствовать в этих играх самим да, возможно уже начинать готовиться сейчас к ним.